на сегодняшний день участились случаи воровства имущества домов, воруют на сегодняшний день счетчики, воруют краны, воруют оборудование с лифтовых шахт, то есть, видимо, с таким общим переселением людей в Украине сюда приехали люди, которым, в общем-то, имущество нашего города не интересует, и поэтому ну, у меня нет другого объяснения вот такому воровству. То есть это, это делают люди явно не, наш, не нашего города. Поэтому я бы хотел бы обратиться к людям, к жителям нашего города с просьбой не быть равнодушным. Если вы видите факты воровства, обязательно обращаться в правоохранительные органы, потому что на сегодняшний день уже есть и заявления в милицию. Милиция проводит разыскные мероприятия, но если бы это делалось по горячим следам, то бы, мы нашли бы сразу. На сегодняшний день МЖКЦ несет дополнительные затраты на восстановление этих счетчиков, потому что счетчики стоят у нас на поливе. То есть на сегодняшний день ряд территорий у нас не может поливаться. Поэтому я еще раз прошу быть более внимательным жителями и все-таки обращать внимание, что делают, какие люди в наших подвалах, в мусорках и просто возле домов. На сегодняшний день в основном это дома третьего микрорайона, строители 13, химика 18, десанта 30, дробь 16. Но я думаю, что как это, аппетит приходит во время еды, поэтому если этих людей не остановить, то они пойдут дальше, будут воровать еще. 37 штук украдено. Ну, если считать, что такой счетчик в сборе стоит порядка 200-250 гривен, то, наверное, эта сумма, в общем-то, такая, наверное, тысяча на, тысяча двадцать. Сбили замки, зашли в подвал. Это при желании все несложно. И квартиры, и сейфы обворовывают. А уж в подвал зайти особой сложности нет. К сожалению, против этого нету никаких специальных средств. Замки Никогда не были преграды для вора. За воду, которая используется при поливе, при поливе территории, при мытье подъездов, мы рассчитываемся с водоканалом по счетчикам. Сейчас, на сегодняшний день другого способа нет. То есть только по счетчикам. И, соответственно, сейчас эти краны не работают, без учета потребляться вода не может. Поэтому как только будет восстановлено водоснабжение, после этого будут поливаться клумбы и мыться подъезда.